Приветствую, мужчины! Сегодня мы с Кузьмой Привет! оказались в лесу для того, чтобы научиться выживать. А что нужно для выживания, Кузьма? Ну, наверное, огонь. Конечно, друзья, в первую очередь нужен костер. Он нам пригодится для того, чтобы приготовить еду, для того, чтобы согреться и для того, чтобы осветить наш путь. Поэтому давайте приступим к изготовлению нашего костровища. Для этого нам понадобится дрова. Вы их можете как принести с собой, так и найти в лесу. Но очень важно, друзья, живые деревья мы ни в коем случае не рубим. Это навредит природе. А собираем дрова, которые лежат у нас прямо под ногами. Это сухие палки и валежник. А еще нам понадобится хорошее место. Мы с Кузьмой выбрали вот это место. Почему? Оно далеко от других деревьев, от кустов и от палаток. Ничего не загорится от костра. Но здесь очень много сухой травы. Поэтому сейчас мы эту траву с Кузьмой уберем. Конечно, вы можете найти в лесу место уже готового костровища. Это гораздо лучше, чем новое место портить костром, потому что огонь, он все-таки плохо влияет на землю, потом в этом месте ничего расти не будет. А нам этого не нужно. Поэтому лучше использовать старое костровище, чем делать новое. Друзья, мы освободили место для нашего будущего костра. Оно получилось примерно метр. Но если вам нужен костер побольше, вы освобождайте место побольше. А теперь мы должны выкопать ямку. Держи лопату, копай. Не глубоко. И землю, которую Кузьма выкапывает, она нам пригодится. Мы ее положим вокруг нашего костра, и это поможет нам, если костер пойдет куда-то в стороны. Земля предотвратит это. Вот мы и закончили делать ямку. И теперь приступим к складыванию нашего костра. Для этого нам нужны тонкие палочки, щепа по-другому называется. То есть, ну вот примерно вот такая, которая даже еще я тоньше бы сделал бы. Для этого нам нужен топорик. О, вот такая идеальная. Топорик. И мы сейчас тоненько это рубим. Кстати, друзья, если вы не видели, как работать с топором, вы можете посмотреть это наше видео, которое мы уже снимали. Обязательно посмотрите. А складывать костер мы будем тремя разными способами. И первый способ – шалаш. Мы берем одну палочку, втыкаем ее вот таким образом под углом примерно 30 градусов. Вниз мы кладем наш рожек. Если вы забыли бумагу, то можно использовать листья, которые мы только что с Кузьмой убирали как раз таки. Вот. И теперь, Кузьма, нам нужно вот эти вот с тобой палочки пополам поломать. Но ломаем по одной. Оп. И складываем, друзья, их вот таким вот способом, как шалаш. Да, по очереди. Так, раз, два, раз, два. То есть здесь палочки покороче, а здесь уже мы будем использовать палочки подлиннее. Поджигаем наш костер. Кузьма, ты готов? Да. Так, так, о, пошла. Пошел. Трава сухая очень хорошо горит. И наши палочки, так как сухие, тут же взялись. Очень важно, друзья, наготове у вас должны быть палочки побольше. Их тоже сразу начинаем подкладывать, чтобы они тоже начинали разгораться. Первый костер готов. Переходим ко второму. Для следующего костра нам также понадобятся сухие листья, которые мы кладем сразу вот сюда, в центр, да. И теперь складываем пирамиду. Это довольно-таки сложно. Почему? Потому что нам нужно вот таким вот образом, да, вставлять и делать действительно, как будто бы это пирамида. Вот. Палочки могут быть какие-то поменьше там внутри, да, без проблем. Также пирамида и какие-то побольше. Плюс этого костра в том, что сразу можно положить сюда большие палки. Вот мы сделали маленькие и взяли, сначала начали совсем маленькие, чуть побольше, а потом уже положили и гораздо больше палки. Поэтому мне такой костер больше нравится. И мой дедушка всегда меня учил его делать.
Кстати, можно не только с одной стороны поджигать Кузьма, можно с разных сторон, так будет лучше. Если где-то не поджегся, где-то точно подожгется. Мы подложили еще немножечко травы, чтобы наш костер точно разгорелся. Вот здесь можно поджечь. Ну-ка, давай попробуем. Так, вот, начинает разгораться. О, все, уже палочка взялась. А за палочкой палочка, а за палочкой палочка. Большую роль для костра играет воздух, как ни странно. Вот сейчас мы с Кузьмой немножко пошире разложили наши палочки, там образовалось больше воздуха, и наш костер разгорелся. Поэтому не накладывайте палки друг на друга очень плотно. Переходим к третьему костру. Складываем колодец. Он даже выглядит как колодец. Раз, два. Да, по очереди складываем. Ну, такой примерно, чтоб ровный был. Так, вот так. Вот так. А вовнутрь мы как раз таки и кладем наш рожек, сухую траву. Как вода в колодце. Да. И, в принципе, на самом деле можно и сюда несколько палочек положить. И сейчас мы попробуем его разжечь. Вот такие разные интересные костры у нас получились. А какой понравился вам, пишите в комментариях. Друзья, большое спасибо за просмотр и всем пока-пока! Пока!